Друзья, всем привет! Я мучилась 3 недели от кашля, очень был сильный кашель, и мне посоветовали суперсредство. Вот вчера, сегодня второй день, как я его пью, оно потрясающее, и кашель у меня сегодня исчез впервые за 3 недели. Что мы делаем? Мы берем репу, промываем ее, делаем углубление, видите, вот здесь делаем небольшое углубление, ставим в тару, все зависит от того, какого размера у вас репа, и вот в это углубление, в сердцевину, мы наливаем мед. Вот прям сюда. Вот, наливаем мед. Все. И это у нас настаивается до утра. Медик. Вкусно. Ну вот, далее. Настаивается до утра. Утром будет сироп. Натощак мы выпиваем этот сироп. И все, кашля нет.